やめろ 失礼。 Говорите от занимаемой сложности начальника кадрового управления Нестеренко ВВ, как бесправившийся с кадровым обеспечением Запорожской Лиги, как человека, который скрывает понимает, что своих который... Опоздание сотрудников ГСП в Ахтовом зале МВД Запорожской области не имея на это никаких полномочий провести кадровую чистку сотрудников милиции и привести за пределы Запорожской области, всех иногородних сотрудников милиции, которые занимают руководящие должности. Все кадровые назначения проводить только после согласования с общественностью. Провести стажабные проверки по событиям 20.06.14. 27.06.14, 4.07.14, видео прилагается, когда сотрудники милиции незаконно проводили обыски и пытались задержать активистов правого э, сектора э, с привлечением общественности. По результатам проверки направить документы в прокуратуру для привлечения к уголовной ответственности виновных сотрудников милиции. И не отправлять их в АТО, сотрудников АП, которые принимали участие, а применить меру пресечения как арест под стражей президента Порошенко поддержать нас. Вы видите, как старая власть. На манеже все те же. Пчелы борются против меда. Слушайте внимательно. Я новая установка милици... милицейского прокурорского начальства на, беспредел на беспредел активистов патриотичных организаций у всех конфликтных ситуаций. На иллюстрировании мусора и прокуроры На місцях тепер має сприяти з боку начальства, коли вони мстять нам за страх, який натерпілись на Майдані та після Майдані часи. І добровольчих вітілів треба пам'ятати, що вони воюють проти нинішніх ворогів, але самі перебувають під керівництвом своїх майбутніх ворогів. На тих добровольців, які вважають, які виживуть на фронті в тилу. Вже заведені оперативні справи і готуються постанови на арешт. Не майте ілюзій, оборона має бути кругова. Проти москалів попереду і проти мусарів позаду. Хто згоден підняти Героям слава! Так, захочу. Кто это? Я. там будет просто Кто это сказал? Они говорят. Есть командир. Ну, командиры докладывали? Докладывали все. Они говорят, с не проплатил. Давайте мы разберемся, Внутренние войска национальной гвардии не подчиняются.

Внимание, что

Находим назад, Шаг назад. Каченко, мошенник! Ты со мной стоял на Майдане. Но теперь посмотри, много ли тех, которые тебя окружают, стояли на Майдане. Ты посмотри, сколько тут Анисимовских! Посмотри. случилось. И вы соглашаетесь по поводу игровых аппаратов? Я проезжал вчера напротив Райдела, Комунаровского. У Татьяны второй этаж. Старые аппараты стоят в Райделе. Уже стоят новые. Висит решетка. Ребята, я вам объясняю. Запомните, я просто приезжаю, констатирую, что случилось. Я охраняю журналистов. Люди работали по игровым аппаратам, будут работать скоро начнут работать по наркотрафику. Все, слава Украине! Нам прокурор не помешает бороться с автоматами. Прокурор нам не помешает бороться с автоматами на Мы там боролись, так и будем бороться. Просто приживали на Мальчане. Так Мальчане не имеют отношения.

Важно напоминать, на... мы же знаем, что на сегодняшний день Мишостра, есть... э... продиал, мишостра, продиал.

Наша прокуратура его освободила, видите ли, за порушение домашнего. Почему вы отпустили Гускова? Внимание Дика. Гускова сознался, что воевал на стороне сепаратистов, и они отпускают. Это точно, это, точно, это информация Отлично, с интернета. Только что мне пушка.